Audi SQ5, двигатель трехлитровый CWGD, в общем, у него пошел стук, ну, как, не знаю, как гидрокомпенсатор по левой голове, сняли мотор, потом покажу, там с коробкой снимается совсем, потом, короче, соединяется. цепи сзади находится. Сняли мотор, сняли распреды. Получилось один рокер. Этот рокер провалило. Ну, он рассыпался, образно говоря. Все, вот. это, это. рассыпался, там заклинил, то уже просто эти и погрыз распредвал. И постоянно цикотел. По какой причине они, в принципе, надежные. Даже не знаю, клапана проверял нормально. Ходят, не погнутые, ничего. Вот. Его полностью развалило. Должен быть вот целенький. А здесь нет. В общем, из-за того, что его заклинило, он сильно погрыз распредвал, кулачок распредвала. Сильно погрыз, такое шумно. Капец, здесь должно быть зеркало, а тут так получается. Идрик нормальный. Э, ну, который на нем стоял. В общем, поменяли распредвал. БУшный, бы БУ новый фиг найдешь. Поменяем ракера с идриками. По какой причине его развалило, не знаем, но будем надеяться, что это просто заводской брак меткам потом покажу при снятии форсунки очень аккуратно доставать ужасно закипают очень аккуратно